элементарный ремонт, да, что сход, а еще он смог видеть, что он мог посмотреть. Так что надо цараться. Глава республики выслушал проблемы жителей одного из отдаленных сел региона, о чем говорили на сходе граждан Волхосты. Эти объекты уникальны и с точки зрения истории, и с точки зрения архитектуры, и с точки зрения археологии. На встрече главы региона с членами Русского географического общества говорилось об охране исторических памятников Ингушетии. Мы как раз хотим начинать автоматическое оборудование производить в Республике Ингушетия. Индийские инвесторы знакомятся с потенциалом Ингушетии. Премьер-министр обсудил с иностранными гостями соглашение, подписанное на форуме в Петербурге. Я очень даже благодарна главе администрации и назранинским администрациям, всем то, что смогли, мне сделали. Ингушетия все еще оправляется после урагана. Электричество полностью возобновлено, ремонтируются частные дома. Смотри, кидаешь вот сюда, только много нельзя. Все, закрываем. 5 прекрасных детей и примерные родители. Семья Картоевых из Малгобека выиграла региональный конкурс «Семья года». Заглянем к ним в гости. На телеканале «Ингушетия» информационная программа «Новости-24». Здравствуйте. В готическом зале президентского дворца в Хельсинки прошли двусторонние переговоры Владимира Путина и Дональда Трампа. Это первая полноформатная встреча двух президентов. До этого они встречались только на полях крупных международных форумов. Общение глав государств продолжилось дольше запланированного. Встреча заняла 2 часа 10 минут. Изначально для общения президентов было зарезервировано 1,5 часа. Уважаемый господин президент, мне очень приятно встретиться с вами здесь, на гостеприимной земле Финляндии. У нас продолжаются постоянные контакты. В предыдущие месяцы мы и по телефону говорили, и встречались несколько раз на площадках различных международных мероприятий. Но, конечно, настало время поговорить обстоятельно о наших двусторонних отношениях и по различным болевым точкам в мире, и достаточно много для того, чтобы мы обратили на это внимание. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Во-первых, я бы хотел поздравить вас, господин президент, с отличным чемпионатом мира. К слову, одним из лучших в истории и с хорошим выступлением вашей команды. Я смотрел игры в группах и полуфинал. Это было очень зрелищно. Нам предстоит обсудить много вопросов: торговлю, военную сферу, ракеты. У наших стран есть хорошая возможность наладить наши взаимоотношения. На протяжении нескольких лет они были не очень хорошими. Они могут стать лучше. И, как я говорил во время своей избирательной кампании, иметь хорошие отношения с Россией – это неплохо, это хорошо. Я думаю, что мир действительно хочет, чтобы мы ладили. Мы две великие ядерные державы. У нас 90% всего ядерного оружия. И я надеюсь, что мы решим что-то. Вначале я бы хотел поговорить с вами лично, затем встретиться со всей делегацией. После беседы с глаза на глаз в финской столице начались российско-американские переговоры. В расширенном составе делегации встретились за ланчем. После окончания переговоров состоялась пресс-конференция Путина и Трампа. Глава Ингушетии проинспектировал сельское поселение Алхасты. Руководитель региона пешком прошел по центральной улице, сделал небольшие остановки в проблемных точках. Речь, в частности, шла о развитии АПК, коммуникациях, дорогах, энергосетях и водоснабжении. Что касается развития сельского хозяйства в предгорной зоне, то руководитель региона остался недоволен контролем со стороны властей за использованием пахотных земель. Руководитель субъекта поручил подготовить документы и вернуть в собственность государства все земли. На улицах Ахриева и Речная к обходу главы республики присоединился директор Ингушэнерго, который внес ясность по вопросам энергоснабжения. Проблема, связанная с подачей электричества в этом районе, разрешима только при условии замены основных коммуникаций. Глава региона также посетил объекты здравоохранения и образования. Близ первой школы он определил место для строительства детского сада, а в самом общеобразовательном заведении будет реконструирован спортивный зал.
Проблемы с подачей воды, задолженность за коммунальные услуги, отсутствие общественного транспорта. Эти и другие вопросы прозвучали на сходе жителей Алхасты. Там присутствовал глава региона. Некоторые вопросы удалось решить на месте, а на устранение более серьезных проблем потребуется время. Слово Индире Манкиевой. Сход жителей открывает глава села своим отчетным докладом о социально-экономическом развитии сельского поселения. Магомед Сычоев отчитался руководителю субъекта о том, какая работа проводится в селе по его развитию. Основные проблемные вопросы – традиционные коммунальные платежи, отсутствие воды и воспитание молодежи. С бюджета сельского поселения было запланировано 73 тысячи рублей. Фактически получено 100 тысяч. Количество объектов по линии здравоохранения – 1 врачебный амбулаторный. Количество объектов розничных торговли 14. Количество объектов оказания услуг связи – 1 поштовое отделение, состоящее на учет для получения земельных участков 297 семей. Далее слово взял зампред правительства Магомед Ужахов, который доложил о ситуации с оплатой коммунальных услуг, которая в этом селе не самая лучшая. Цифры неутешительные. Здесь к жителям села прозвучала просьба оплачивать хотя бы текущие платежи, чтобы не копить заоблачные долги перед коммунальщиками. Всего по Алхастам по электроэнергии 425 лицевых счетов. И по данным филиала МРСК «Североконтрэнерго» задолженность по 15 лицевым счетам. У всех остальных платежей неплохие, хорошие. По 15 лицевым счетам задолженность на 1 июля составляет 396 тысяч рублей. Список у нас имеется. По газоснабжению в Алхастах у нас 420 лицевых счетов. Задолженность перед «Газпром» Межрегионгазом с учетом долгов прошлого года, они свыше 2 миллионов рублей, составляет 5 миллионов 815 тысяч рублей. 2017 года текущий платеж дали, накапливать на них. Август 50 – это другой вопрос. Но ты должен знать, что у тебя долг есть. Но текущий, там, вот даже там субладуешь, находишь еще, там нашли на текущий платеж дали, якшу, не накапливайте. Вот это что я. А видишь, долг с 50 лет дать нет такого. И с 50 лет план может там дать. Чтобы это было. Но текущий датил. А это пускай там висит, мы там будем разбираться. Текущий датил, это что я. Вслед за этим докладом сразу посыпались вопросы и возмущения со стороны жителей. Все они в основном связаны с неудовлетворительной работой сотрудников региональной газовой компании. Мол, отключают газ даже при минимальной задолженности 1000 рублей. Некоторых интересовала оптовая цена на газ в нашей республике. Сколько стоит кубометр газа? 5,35. Он платит. 5,35. С 1 июля 5,47. Гадали, объясни по этому поводу. Почему там 3 с чем-то, а здесь 5 с чем-то? Объяснить тяжело, потому что определяется для каждого региона и для каждой республики конкретно. Та цена, которая сейчас действует с 1 июля в 5,49 за 1 кубический метр, она утверждена нашим рэком республиканским. Также прозвучал вопрос и о отсутствии воды в селе. Некоторые жители выразили готовность помочь местным властям в решении этого вопроса, лишь бы он сдвинулся с места. На это обращение ответил сам лично Юнусбек Евкуров. Хидат пожмотки же, резервуар, вергаз, вольгаз, огас Россия почала, ханчана, первый все, да, первый, вот я вопрос, первый, вот хан вопрос, именно военный ногах где. Так он халк может бал ждать, но у юрты бал молодший участок же. Ты говоришь, а я же без военмали турбы за план готовить жахи аштулат. А турба же делал же, они уже мокрые, школы, они туда учиться программ, а вот я дал энергии, вызывает так даже, как он что так что должен дать, сюда через дёртышко из водопровода, они учат, что я должен, водопровод, они учат, они учат, а что учат, центральная линия, а разводка же минимальная, а что, о,
Помимо всего прочего, жителям также пообещали решить вопрос с отсутствием у села собственного общественного транспорта. Вот, Азбахазиз автобус юхвасны дианан енерсоз дедян васны дедалар 6-10 хаужерс хасыз васны дедя хазрязю заюдыжсозер. Узбек Евкуров сделал замечание местным властям за то, что они проводят подобные исходы села регулярно, хотя бы раз в месяц. Также поручил активизировать работу местных депутатов и молодежных советов. Каждый улица-то свет, особенно не приехали, где надо траншеи копать. Улица на Хагулби, улица старшая, Хавотви. Строители же отбяли, через карта отшагивали, шхарца хапака, харя, гонял, газопроводы, тротуары, карточки, зигзагом, где еще не чепаешь. Тротуар положишь, мы дорежем, дитя куна. Что получается, мы для вас уже шабот ваганта, а другие вам что дальше, а вы до сих пор об этом не знаете. А замяны на мяжике то есть, но на администрацию, Дом культуры, администрацию, везде это все повесить. Когда что планируется в селе делать. Надо то же самое. Вот это выше. Поможет себе, почему не контролировать? А вот все выше, вы федеральные уже добежите. Сход граждан продлился несколько часов. За это время были подняты самые болезненные вопросы. И многие проблемы получили свое решение здесь же. Индира Манкиева, Адам Далаков, Новости 24. На встрече главы региона с членами Ингушского регионального отделения Русского географического общества заместитель руководителя археологического центра Крупного Умалат Гадиев выступил с просьбой о необходимости уделить особое внимание на ядрообразные мавзолеи и столбообразные святилища в рамках работы по восстановлению и сохранению исторического наследия Горной Ингушетии. Подобных древних построек немного, около 20, и с каждым из них связаны исторические факты и народные предания. В большинстве погребальных сооружений похоронены воины, наездники, отличившиеся в военных баталиях. Глава республики инициативу поддержал, заметив, что вместе с этим необходимо возрождать и забытые имена героев и выдающихся исторических личностей. Я хотел бы особо обратить внимание на то, что они в сопредельных регионах не находят точных аналогий, поэтому эти объекты уникальны и с точки зрения истории, и с точки зрения архитектуры, и с точки зрения археологии. В целях развивающегося туризма, я думаю, что эти объекты вызвали значительный интерес, в том числе и у туристов, тем более, что практически все эти мавзолеи связаны с конкретными именами. В общем, и многие из погребенных в этих мавзолеях стали впоследствии родоначальниками крупных ингушских фамилий. Инвесторы из Индии прибыли в Ингушетию для знакомства с ее инвестиционным потенциалом. На приеме у председателя правительства республики они обсудили соглашение, подписанное на форуме в Петербурге по созданию производства лекарственных препаратов для офтальмологии. Во всем мире наблюдается тенденция к росту офтальмологических заболеваний. Если масштабный проект появится в Ингушетии, это будет первый такого рода завод во всей России. Мы же, в свою очередь, сегодня с вами поговорим о том, что какие площадки мы готовы вам предоставить, какие преференции мы, по какому принципу, у нас принцип одного окна. Все это мы с вами по этим вопросам обговорим. Хочу заверить вас, что руководство республики в лице главы Ингушетии Узбека Евкурова настроено на активное взаимодействие с Индией в различных сферах. Вот спасибо за приглашение, спасибо за прием. В общем-то, мы, конечно, очень рады, что мы начинаем наконец-то в России, хотя мы занимаемся уже торговлей офтальмологическим оборудованием уже более 20 лет в России. Мы сейчас думаем, что время подошло к локализации производства. Мы как раз хотим начинать офтальмологическое оборудование производить в Республике Ингушетия. После встречи с председателем правительства Ингушетии инвесторы отправились на предполагаемую территорию строительства или аренды будущего производства лекарственных препаратов для офтальмологии. В текущем году в Питере было подписано соглашение с индийской компанией Вартамана. И у нас сейчас
приехал к нам генеральный директор этой компании Виджай Акумар. С ним ездим, смотрим площадки для того, чтобы в перспективе, может даже в текущем году уже начнем какие-то работы, либо будут строить отдельное предприятие, либо возьмут уже готовое здание сооружения и в этом здании сооружения будут развивать производство. Территория мне очень понравилась. Да, мы сейчас это еще как-то другие аспекты посмотрим, там другие моменты есть, там надо обсуждать транспорты там и условия, какие еще нам предоставляет республика. Мы, конечно, очень рады, что вот, во-первых, мне глава республики, когда я его встретил в форуме, он сказал, что все условия для того, чтобы производство будет создано здесь. Поэтому мы верим, будем надеяться, что все будет хорошо. Выпускники школ поступают в высшие учебные заведения. С будущей профессией вузы молодые люди определились. Многие желают получить высшее образование в других регионах страны. В Республиканском министерстве здравоохранения распределяли целевые места. На 47 направлений претендует около 500 абитуриентов. Наш корреспондент продолжит. Экзамены сдали, выпускные отгуляли. Что дальше? Ответы на этот вопрос ждут все собравшиеся в коридоре регионального Минздрава. В томительном ожидании абитуриенты и их родители. Врач – это призвание, потому для многих из этих ребят белый халат уже давно стал символом будущего. К примеру, Наталье Хаюриной выбрать эту профессию посоветовали родители. Учиться она хочет в Ставропольском медицинском университете. Родители меня, естественно, настраивали с класса где-то 6-го, но уже к классу 9-му я поняла, что я сама хочу помогать людям, сама как-то настроилась к этому. И я думаю, я буду хорошим врачом и специалистом. Ту же мечту лелеет и Борис Добреев. Только поступать юноша планирует в Ярославский государственный медицинский университет. Именно в этом учебном заведении, по его мнению, он сможет получить знания, чтобы стать квалифицированным специалистом. Гарантией для этого является сильный преподавательский состав и тот факт, что выпускницей этого вуза является министр здравоохранения Ингушетии. Отучиться сначала на педиатра, чтобы в последующем стать нейрохирургом. Его главная цель. Дальнейшую учебу именно по специализации именно нейрохирург, то нужно с недавнего времени пройти помимо лечебного дела факультета также и педиатрию. Но знания, которые я получу в педиатрии, то есть это знания организма в период его взросления, это действительно очень богатые знания на самом деле. И иметь такой багаж, несомненно, является плюсом для многих, как и больниц, организаций, то есть и для самого себя лично. Поступление на места, выделенные в рамках целевого приема, осуществляется на конкурсной основе. Поэтому, помимо желания, абитуриент должен сдать на высокие баллы ЕГЭ по химии, биологии и русскому языку. И по сумме баллов всех этих экзаменов комиссия в составе министра здравоохранения Мариамы Арабхановой, помощника советника главы республики Зураба Маршани, председателя Минздрава, общественных организаций и лечебных учреждений отбирала тех, кто уже совсем скоро пополнит ряды медиков. На Ростов у нас давало документы более 30 человек, мест выделено 3 по педиатрии. Значит, мы назовем тех, кто прошел. Значит, Сайнароева Карина Магомедовна 259 баллов. Прошла. Мурзабеков Тимур Даудович 247 баллов. Прошел. И Богатырев Абдул Рашид Якубович 228 баллов прошел. Всего на целевой набор документы подали около 500 абитуриентов на 47 заявленных мест. Волгоград, Дагестан, Ставрополь, Ярославль и Ростов – 5 городов, готовых принять ингушских выпускников. Целевое место дает абитуриенту возможность поступления в выбранный вуз страны с более низким порогом баллов. Это своеобразная скидка выпускникам, которая стала возможна благодаря взаимовыгодному соглашению. Республиканский Минздрав оплачивает обучение ингушских студентов, а те, в свою очередь, став специалистами, должны вернуться в регион и отработать в одной из здравниц Ингушетии не менее 5 лет. Выходит, что автоматически решается и вопрос трудоустройства ребят. В прошлом году это было более 150 человек. И ежегодно мы только по целевому направлению отправляем вот такое количество абитуриентов, обучающихся для того, чтобы они получали именно высшее медицинское образование. Помимо этого еще обучение, это второе высшее образование, это в ординатуре. В этом году тоже поехало около 50 человек для обучения. Помимо этого есть еще медицинский факультет, который ведет прием у нас в республике, и где набор более 100 человек. Поэтому вопрос подготовки кадров для здравоохранения, он на сегодняшний день идет очень, скажем так, насыщенно. Медалисты, победители всевозможных республиканских и всероссийских олимпиад
кандидаты. Большинство из претендентов – лучшие выпускники своих школ. Поэтому комиссия призывает ребят, которые не прошли целевой набор, не расстраиваться, а попробовать поступить своими силами. Баллы позволяют. А тем, кто смог получить место, напоминают, им еще предстоит сдать вступительный тест, который и определит, наденут они белый халат или нет. Жарадат Хулухоева, Адам Далаков, Новости 24. Ингушетия все еще оправляется после урагана, прошедшего в регионе в ночь с 13 на 14 июля. Напомним, в результате непогоды пострадали частные дома, были повалены деревья и повреждены линии электропередач. В Карабулаке представители администрации главы республики и мэрии города проверили, как ведется ликвидация последствий стихии. С ними выезжала и наша съемочная группа. Вот уже 40 лет Маут Хамплиева живет в этом небольшом домике по улице Вокзальная в городе Карабулак. За все это время, признается женщина, здесь еще никогда не было такого сильного ветра. В ту ночь ураган с легкостью снес крышу ее дома. Хозяйка дома сразу же обратилась в местную администрацию с просьбой предоставить ей кровельный материал. И в тот же день глава Карабулака дал распоряжение помочь пострадавшей жительнице. Помощь была оказана сразу же при поддержке молодежного совета, руководителем которого является Барханоев Русхан. Были закуплены материалы нужные, шифер, стекловата, ДВП, гипсокартон, и это последствие было решено. Шквалистый ветер с ливнем также не пощадил городские деревья. По улице Балкоева, 33, ураган буквально с корнями вырвал многолетнее дерево и опрокинул его на стоящий рядом многоквартирный дом. Упал прямо на жилой пятиэтажный дом многоквартирный и на дерево. Благо, что он упал именно вот со стороны вот где балконы и вот на рядом стоящее дерево. Так как больших таких последствий не было, но могли бы быть. Дерево было очень большое. Ту ночь многие жители города остались без света. К примеру, по улице Асканова произошло короткое замыкание трансформатора. Случилось это потому, что дерево неподалеку задело линии электропередач. По заявке местных жителей, работники района ХРЭС тут же выехали на место и в течение пару часов устранили все неполадки. Хочу заметить, что с момента, как возникла вот эта проблема, при администрации был организован штаб под руководством главы города. Штаб работает по сию минуту, можно сказать. Также глава оповещает и правительство нашей республики, и главу республики. Все в курсе того, что происходит. Работа ведется. В селении Плиева Назрановского района шквалистый ветер также повредил линии электропередач. Но они тоже уже полностью восстановлены. А вот во дворе семьи Дарсигова восстановительные работы почти завершены. Айшат живет в этом доме вместе с сыном. В ту дождливую ночь снесло шифер на одной из сторон крыши их дома. Женщине выделили необходимое количество кровли, за что Айшат искренне благодарит всех за оказанную ей помощь. Я очень даже благодарна главе администрации Хамхоеву, всем, и Назранецким администрации, всем, то, что смогли, мне сделали. Сегодня по поручению руководителя администрации главы Республики Ингушетия Магомеда Джабраиловича Индиева мы выехали для контроля работы по ликвидации чрезвычайных происшествий, которые произошли на территории Республики Ингушетия в последние дни. А так мы сегодня посетили город Карабулак и сельское поселение Плиева для анализа ситуации на месте и для того, чтобы посмотреть, какая работа проведена. Мы видим, что работа по восстановлению энергоснабжения проводится в оперативном режиме органами местного самоуправления. И работа по восстановлению водоснабжения тоже проводится в оперативном режиме. И следует отметить, что глава Республики Ингушетия уделяет большое внимание по данному вопросу. И мы, соответственно, комплексно работаем для того, чтобы в сжатые сроки решить последствия чрезвычайных происшествий, которые были у нас на территории Республики Ингушетия. Михаил Тангиев, Рамзан Миржоев, Новости 24. Следственный комитет России предложил ввести новые статьи в Уголовный кодекс за врачебные ошибки. Изменения позволят минимизировать ошибки правоприменения, защитив как права пациентов, так и медицинских работников. Так предлагается введение новых статей, таких как сокрытие нарушения и незаконное оказание медицинской помощи. Сейчас в российском законодательстве понятие «врачебная ошибка» не существует. Нет такого термина и в Уголовном кодексе. Дела чаще всего возбуждаются в связи с причинением смерти по неосторожности и неоказанием
оказанием помощи. Отмечу, в прошлом году в Следственный комитет России поступило более 6 тысяч сообщений о ятрогенных преступлениях. Ситуациях, когда состояние пациента ухудшилось из-за действий врачей. В результате было возбуждено около 2000 уголовных дел. На многоквартирные дома в Яндере слетаются комары. Насекомых привлекает сырость и неприятный запах, исходящий из затопленных подвалов. По этой причине жители домов обратились в нашу редакцию. Выехав на место, корреспондент выявил и ряд других проблем. В ком или в чем дело, выясняла Светлана Томова. Жалобы на затопленные подвалы в этом доме в администрацию сельского поселения Яндери и управляющую компанию поступали неоднократно. Картина здесь, что называется, маслом. Канализационные трубы жильцы забивают совсем не тем, для чего они предназначены. Микаэл Дидигов здесь живет вот уже 3 года. По его словам, вопрос с затопленными подвалами решается местными властями, но только временно. Как им быть в этой ситуации, сетует Микаэл, ведь от такого скопления нечистот комары буквально поселились в их квартирах. За все это время вот эта проблема только озвучивается. Никто эту проблему не освещает. Вы первые пришли сегодня в подвал, спустились и сняли ее. Сырость в нижних этажах, 1-й, 2-й этаж, сырость, невозможная сырость на стенах. Постоянно затапливается. Нет, бывает, что приезжают, откачивают. Не успели откачать, дождь прошел, опять сырость. Комары, всякая зараза. Но, как оказалось, затопленные подвалы не единственная проблема жильцов этих домов. Роза Хамчиева жалуется, что из-за того, что лифт не работает, ей постоянно приходится подниматься по лестнице на 5-й этаж. А это в ее возрасте очень тяжело. Это что такое? Ну, если делают ремонт, пускай делают ремонт. Нет, так пусть этот уберут, если он не в порядке, лифт этот. Пусть другой поставят. Казалось бы, на этом проблемы все закончены, но нет. С электричеством тоже неполадки. Практически каждый день здесь отключают свет, жалуется Хасан Бекбузаров. Регулярно отключается свет. Он может отключаться в 9 утра, 12 часов дня, может отключать в 12 часов ночи, понимаете? У людей возникают огромные проблемы. Огромные проблемы. Я не знаю, с чем это связано. Вопросов много, но отвечать на них порой бывает некому. Вызванные нами на место представители администрации и управляющей компании утверждают, что для обслуживания этих домов необходимо вовремя оплачивать как коммунальные услуги, так и содержание дома, чего жильцы делать совсем не хотят. Всего лишь 13% проживающих оплачивают предоставляемые услуги управляющей компании, но этих денег, как утверждает руководитель компании, недостаточно. В первую очередь сталкиваюсь с проблемой неплатежеспособности, крайнее отсутствие дисциплины оплаты, крайнее отсутствие. Второе, то, что, допустим, хорошо, не платите вы, да, но с другой стороны, хотя бы беречь свое же имущество можно. Платить, не платить, это ладно, там сегодня нет, завтра можно заплатить, через месяц, за 2 месяца можно заплатить, я ничего не говорю. Но вообще не платить. Уже полгода, 7 месяцев, как мы работаем, вообще не платить и в то же время абсолютно не беречь свое же имущество. Вот в квартиру зашел человек, все, меня больше ничего не волнует. Но так не бывает в квартирных домах. Как отмечают местные власти, заставить жильцов платить за предоставленные услуги они не могут. Разговоры, как говорится, по душам тоже неэффективны. Соответственно, сегодняшняя ситуация происходит исключительно по вине самих жильцов, утверждают местные власти. Мы контролируем их деятельность, хозяйственную деятельность этих управляющих компаний, оказываем тоже со своей стороны поддержку, работаем с людьми, чтобы люди тоже повышали свою платежную дисциплину. Но на сегодняшний день должен признать, что результаты этой работы незначительны. В том смысле, что люди не платят все равно. Несмотря на то, что и призывают, и сходы жителей городка мы проводили несколько раз. Индивидуально с каждым подъездом тоже работали. В любом случае, до тех пор, пока жильцы сами не начнут проявлять благоразумие и следить за порядком в своем доме, проблема будет актуальна. И решать ее необходимо не просто по привычке, свалив вину на бездействие властей, а более бережным отношением к своему жилищу. Светлана Томова, Майрбек Миржоев. Новости 24.
Личному составу отдела Федеральной службы исполнения наказаний по Ингушетии представили нового руководителя, полковника внутренней службы Андрея Мельникова. Начальник управления охраны и конвоирования ФСИН России, полковник внутренней службы Александр Шляхов отметил высокие профессиональные качества назначенца, пожелав ему быть твердым, настойчивым и заботливым руководителем. Мельников поблагодарил руководство ФСИН России за оказанное доверие, заверив, что задачи, стоящие перед отделом, будут выполнены в полном объеме. Андрей Мельников в уголовно-исполнительной системе служит с июня 1993 года, занимал различные должности в учреждениях уголовно-исполнительного наказания Республики Карелия. В Назрани сотрудники МРСК выявили случаи кражи электроэнергии. Способы для этого, как выяснилось, разные. Кто-то самостоятельно прокладывает к дому коммуникации, а другие устанавливают специальную розетку, чтобы в любой момент можно было отключиться или подключиться к сети. С целью снижения потерь электроэнергии сотрудники МРСК провели рейд. Об этом в материале Светланы Томовой. В Назрани с утра и до вечера, вот уже третий день, сотрудники Ингушэнерго проводят рейд по выявлению неплательщиков. Только по одной этой улице Гекала долг составляет свыше 130 тысяч рублей. Но представители МРСК сегодня здесь не только по этой причине. Все дело в том, что в поле зрения жители этой улицы попали из-за низкого потребления электроэнергии. А это означает, что свет крадут недобросовестные потребители. Все данные с интеллектуальных и приборов учета с удаленным опросом поступает в филиал, где проводится анализ именно вот этих приборов учета. Выявляется потребитель с потреблением менее 50 киловатт потребления электроэнергии. Эти анализы проводятся ежемесячно. Наши счетчики позволяют в течение онлайн-времени осуществлять опрос всех приборов учета и выявлять недоучет именно тех приборов, где энергопринимающее устройство намного выше, чем ту потребленную электроэнергию, которую показывает их прибор учета. Практически в каждом доме установлены приборы учета нового типа. Умный счетчик автоматически передает все данные в офис МРСК, что значительно облегчает жизнь как абонентам, так и самим работникам МРСК. В функциях счетчика есть и оповещение о незаконном подключении. Более точнее невозможно придумать. Мы знаем, сколько вошло, сколько вышло через счетчик и сколько счетчик сам посчитал. Сейчас на данный момент 50% недоучет на приборе учета. Это получается хищение? Это хищение, да. И таких нарушителей десятки. Большинство хозяев этих домов незаконно подключаются к электросетям, отмечают сотрудники МРСК. С такими потребителями здесь не церемонится, сразу отрезает от электроэнергии. И в каждом доме, куда стучатся члены рейда, либо никого нет, либо жена, либо сестра или мать, которые ничего в этом не понимают. А всеми вопросами подобного рода занимается хозяин, но его невозможно застать дома. Да и это только полбеды, делится инспектор с бытового отдела. Мы сталкиваемся с такими проблемами, когда мы заходим в двор, даже нас неохотно встречают. Неохотно встречают и огрызаются некоторые, и даже не смотрят, какой у них долг на сегодняшний день стоит, не проверяют. Хотя бы месяц-два, один раз они приходили бы, сверялись бы с нами свои показания счетчика, у них был бы порядок. Но я не скажу, хотя бы не полностью хотя бы оплачивали, хотя бы частичная у них была бы оплата, у них на сегодняшний день вот этого долга не было бы. Абукар Гудантов один из тех, кто каждый месяц своевременно оплачивает все коммунальные услуги. По его мнению, это обязанность всех, кто пользуется такими благами, как свет, газ и вода. Вот я ежемесячно занимаюсь своими платежами. Месяц оплачивать 2000 рублей. А если бы я не буду платить 10 месяцев или 12 месяцев, у меня получится 20 тысяч, 25 тысяч в год мне надо будет оплатить. Поэтому я думаю, это очень своевременная оплата, это со всех сторон это удобно. Представители МРСК призывают жителей республики производить оплату вовремя. Такие рейды будут продолжаться до тех пор, пока ситуация с платежами в регионе не стабилизируется. Они предупреждают, просто закрыть дверь перед работниками коммунальных служб – это не выход. Ведь завтра можно остаться без света, газа или воды. Светлана Томова, Хавай Жгойгов. Новости 24.
Победой сборной Франции завершился чемпионат мира по футболу. Этот грандиозный спортивный праздник россияне, да и весь мир ожидали несколько лет, а продлился он месяц. На завершающем матче присутствовали тысячи болельщиков и десятки официальных лиц, в том числе президенты России, Франции и Хорватии. Об этом и немного о развитии спортивной инфраструктуры Ингушетии Залимхан Калоев. Прекрасная команда. Мы чемпионы мира, это здорово. И мы будем чемпионами еще как минимум 4 года. Для многих сборная Франции изначально была фаворитом. Несмотря на счет 4-2 в пользу французов, хорватские болельщики все же до финального свистка верили в победу своих футболистов. Но в этот день удача сопутствовала именно французской команде. Игра с обилием забитых голов стала изюминкой одного из самых необычных чемпионатов мира, где лидеры один за другим уступали дорогу аутсайдерам. С этого пути не сошла только Франция, и никто на трибунах уже не удивился дождю, полившему в тот самый момент, когда на поле вынесли чемпионский кубок. Этот дождь скрывал и слезы радости, и слезы поражения. Президенты 3 стран – России, Франции и Хорватии, вышедшие для награждения, и вместе с ними глава ФИФА, промокли до нитки. Но триумфу победителей этот ливень помешать не мог. Атмосферу именно этого чемпионата мира отмечали все, кто к ней прикоснулся. Россия приняла не просто турнир, а всемирный фестиваль футбола. Мы можем гордиться тем, как мы организовали этот турнир. Мы делали это для всех любителей спорта во всем мире. И у нас получилось. Получилось во всех аспектах этого грандиозного события. Это в значительной степени произошло благодаря нашим болельщикам. Ну и, конечно, нельзя не сказать слова благодарности нашим гостям, иностранным туристам, иностранным болельщикам. Все вели себя просто прекрасно. Проявили самые лучшие качества любителей спорта и футбола. Показали, что спорт и футбол может не разъединять, не вести к дракам и потасовкам, а объединять людей. Многие люди познакомились с нашей культурой, с нашими городами, с людьми с нашими познакомились, с открытыми. И у миллионов людей, уже не тысяч, а миллионов, просто изменилось мнение о нашей стране. И это результат. Как обещал Владимир Путин, иностранные болельщики до конца этого года смогут приезжать в Россию без виз. Хотя многие и сейчас не хотят уезжать. И вместе с хозяевами чемпионата грустят, что праздник подошел к концу. Очень жалко, что приходится возвращаться домой. Здесь было очень круто. Мы влюбились в Россию, а Россия полюбила нас. У меня есть послание для русского народа. Послание от чистого сердца. Прекрасный сон подошел к концу. Пора возвращаться в реальность. Но мы никогда не забудем вас и вашу искренность. Для наших болельщиков ярким впечатлением на чемпионате стало и выступление сборной России, показавшей лучший результат за всю постсоветскую историю. Самое главное, что мы поняли, что у нас есть футбол, что у нас есть своя команда, что у нас появляется своя школа, и что мы можем рассчитывать и на более высокие ранги в этом табеле о рангах, и на места, соответствующие на международных первенствах. Наша сборная это показала. Что мне особенно понравилось? То, что ребята показали характер и качество игры. Они боролись до конца. И мне кажется, что это самое главное. Вот за это мы должны быть им благодарны и должны их, безусловно, поддержать. Именно таким ярким и колоритным запомнится лето 2018-го, когда в гости к нам приехал весь мир. Гуляние после финала – последний аккорд чемпионата мира. Ну а у Ингушетии впереди, можно сказать, целая спортивная симфония. И начнется она скоро. В республике ожидается строительство стадиона с футбольной ареной на 15 тысяч мест в Магасе, который будет объединять не только спортсменов нашей республики, но и гостей и спортсменов с других регионов со всего Северного Кавказа. И жители нашего города смогут насладиться спортивными праздниками и различными спортивными мероприятиями. С помощью федерального центра его планируют сдать в середине 2020 года. Любителям спорта, которые желали этот объект больше 2 десятков лет, осталось ждать совсем недолго. Залимхан Калоев, Новости 24. 5 прекрасных детей и примерные родители. Так можно отозваться о семье Картоевых из Малгобека. Супружеская пара вместе со своими детьми участвовала в конкурсе «Семья года» в номинации «Многодетная семья» и заняла 1 место. В гостях у них побывала Залина Магушкова. Смотри, кидаешь и все. Вот сюда, только много нельзя. Все, закрываем.
Когда все члены семьи собираются дома, в комнатах становится шумно и весело. В семье Картоевых не только много детей, но и большое разнообразие питомцев. Множество рыбок и шумный попугай Кеша. Дети отлично знают характер и породу каждого и прекрасно понимают, что значит выражение «мы в ответе за тех, кого приручили». Возлагая на детей уход за животными, родители стараются воспитать в них стремление помогать и бережно относиться к друг другу и к окружающей среде. Семья Картоевых решила участвовать в конкурсе «Семья года» по инициативе хозяйки домашнего очага Лейлы Игеевой. С позволения своего мужа женщина начала готовиться к конкурсу. Для этого она собрала семейное портфолио с фотографиями, документами, различными грамотами супруга и детей. В эту толстую папку умещены даже первые школьные тетради детей, когда они учились писать. Я не смогла их не сохранить и не вложить в папку, так как это труд моего ребеночка. Ему всего 5 лет, но он рвался в школу. И вот мы с мужем так посоветовались и решили, что да, можно его отдать, потому что у него есть огромное желание учиться. Образование детей в этой семье всегда было на первом месте. Ребята часто занимаются дополнительно с репетиторами. А некоторые члены семьи пошли в школу раньше положенного срока, в 5 лет. Впрочем, возраст не мешает им успешно осваивать школьную программу. Молодой царь твердо решил вернуть из земли побережья Балтики, потерянное смутное время. Магомед Картоев уже перешел в 9 класс. Он закончит школу раньше, чем его сверстники. Магомед учится на отлично, а из школьных предметов ему больше всего нравится история и обществознание. История понравилась из-за того, что в 17-18 веках Россия была царской, и Россия формировалась в империю. И именно тогда Петр I стал императором, и Россия начала осваивать новые шаги. Воспитанием мальчиков целиком и полностью занимается глава семейства Ибрагим Картоев. Кандидат юридических наук, доцент кафедры уголовного права и процесса. 12 лет своей жизни он посвятил преподавательской деятельности в Ингушском госуниверситете. Кроме того, Ибрагим занимается общественной работой. Несмотря на большую занятость, он всегда выкраивает свободное время, чтобы занять досуг своей семьи чем-то полезным. Ибрагим Картоев сам когда-то занимался различными видами спорта. Вольная борьба, тяжелая атлетика, бокс. Теперь своим наследникам прививают любовь к спорту. Ребята с отцом часто посещают стадион. Старался старших детей приобщать, мальчиков особенно, приобщать к бегу. Они с утра бегали, как правило, приходили сюда на стадион в 7-8 утра. Как правило, вне тренировочного дня они приходят сюда, занимаются и футболом, и, конечно же, делают разминку, и, сперва, если не ошибаюсь, делают по 20-25 кругов вокруг, внутри стадиона, имеется полбеговой дорожки. Все старшие сыновья Ибрагима посещают секцию вольной борьбы и играют в городской футбольной команде. Мальчики не раз становились призерами соревнований. 11-летний Мовли Картоев, несмотря на свой юный возраст, уже имеет 5-летний опыт занятия вольной борьбой. Участвовал в разных соревнованиях, таких в региональных, в республиканских, в СКФО и в других. Занимал разные призовые места. Первых мест еще не было, но вторые и третьи места есть. А тем временем женская половина семьи хлопочет дома на кухне. Хозяйки дома в приготовлении обеда помогают 2 дочери. Юные помощницы унаследовали от матери все рецепты блюд. Амина, она обычно убирается в комнатах, а я помогаю маме готовить еду. И мы распределяем свои обязанности. Например, я наливаю бульон, а она подносит к столу гостям. По решению правительственной комиссии семья Картоевых прошла во всероссийский этап конкурса «Семья года» в номинации «Многодетная семья». В Москву отправлено портфолио, на основании которого конкурсное жюри примет решение. Победителями конкурса не раз становились ингушские семьи. Они своим примером пропагандируют семейные ценности и воспитывают детей целеустремленными гражданами страны. Залина Могушкова, Ахмед Горбаков. Новости 24.
Новый досуг среди ингушской молодежи. Квест-игра постепенно становится популярной в республике. Логика, ловкость и координация – все это необходимо участникам для выполнения заданий. К своему юбилею Комитет по делам молодежи подготовил для ребят интересные испытания. Вопросы были связаны с деятельностью ведомства. Как с ними справились игроки, расскажет Ната Евлоева. Конверты с инструкцией не успели раздать, как команды тут же разбежались, пока еще в неизвестном направлении. Всего их 5 по 2 человека в каждой. Главная задача игры – решить задание и направиться к точке назначения, где их ждет агент, который подскажет игрокам, что им делать дальше. Мы только что узнали, сколько было участников на форуме Таргим, на Машук в первой смене, в чем ошиблись некоторые люди. И саммит. Давайте, удачи всем! Для начала игрокам нужно научиться работать в команде, решать логические задачи и применять ловкость и физическую силу за короткий промежуток времени. В основном задания были связаны с деятельностью Комитета по делам молодежи. Однако не каждый участник игры мог ответить, сколько председателей было в комитете и сколько форумов провел КДМ. И поэтому им приходилось прибегать к услуге «Звонок другу». Сколько ты сказал, Самат? Сейчас, подожди. Среди участников были и те, кто уже играл в квесте ранее. К примеру, Мустафа Гомкарсиев уже пробовал себя в игре под названием «Тайна бронзовых всадников». Парень признается, что теперь ни один квест не проходит без его участия. Квест нельзя назвать легким, было трудно. Думать пришлось очень долго, я еще говорю. Благодаря поддержке моей команды Адаму мы смогли пройти, решить все. Все было интересно, забавно, достойно. И, конечно, мы победим. Вот и настал самый волнительный момент. Все участники команды уже в зале. И сейчас судьи подведут итоги. И, наконец, выяснится, кто же займет призовые места. Первое место заняла команда А. По мнению судей, именно они решили все квестовые задания верно. И, конечно же, дошли до финиша первыми. Молодец. Ассаламу алейкум. Держи, брат. Не обделили и единственную команду, в составе которой есть девушки. Молодые люди также вручили им памятные подарки. День рождения КДМ ребята отметили не только интересно, но и вместе со всем коллективом комитета. Желаю Комитету по делам молодежи много успехов. И хочу, чтобы они продолжили свою работу именно так, как они ведут ее на данный момент. На самом деле я участникам и всей нашей молодежи желаю иметь больше инициативы, быть веселыми, радушными, активными, участвовать в подобных мероприятиях, проявлять интерес, быть в обществе, в общем, полезными. Это не первый и не последний квест, который организовал Комитет по делам молодежи. Скоро жителей республики ждет еще масса интересных мероприятий, и каждый желающий сможет принять в них участие. Ната Евлоева, Гапур Чихкиев, Новости 24. Таким был этот день. Каким будет следующий, мы расскажем завтра в 21 час. Всего доброго.